Добрый день. Мы находимся в Киеве на выставке отопительного оборудования Акватерм 2016 год. Представляем твердотопленный котел, пиролизный котел марки Атмос мощностью 50 киловатт. Какая длительность горения на дровах этого котла? Длительность, длительность горения этого котла на дровах будет около 8 часов в зависимости от теплопотерь вашего дома, и качество топлива, что, не важно, что очень важно, его сухость, это до 20%. Какой принцип работы котла АТМОС? Принцип работы здесь, принцип газификации дров, то есть из биотоплива, то есть дрова, мы забираем пиролизный газ, смешиваем его с воздухом и дожигаем в нижней камере. С этого мы имеем больше КПД. С какого люка загружается топливо в котел? И топливо загружается у нас с верхнего люка, то есть почему с верхнего, потому что у нас горение здесь происходит сверху вниз то есть верхний у нас загрузочный люк а, какой путь дыма и как происходит максимально теплодача котла Значит, смотрите, при розжиге у нас идет открытый шибер и при розжиге У нас путь дыма йдет прямой, как и в обычных котлах. После розжига мы закрываем и у нас вентилятор тянет на дымоход. І у нас э, путь дыма получается с верхней камеры опускается вниз і вже по задней стенке уходит. Большой КПД достигается за счет того, что все пиролизные гази у нас опускаются через вот, ни, нижнюю часть где футерки подмешивается уже подготовленным теплым воздухом э, с пиролизным мазом и снизу мы имеем уже полноценный большой факел который нам прогревает керамику и э, прогревает всю камеру КПД большое за счет того что здесь мы нормируем подачу нашего воздуха какой вес котла 50 кВт. Э, котла 433 кг. А какая толщина стали теплообменника? Толщина, толщина стали теплообменника составляет 6 мм котловой стали. Сколько лет гарантии на прогорание или коррозию теплообменника? Значит, гарантия дается 3 года по сервису. И э, единственные детали, которые здесь могут прогореть, это является керамика. Толщина стали настолько большая, что этой стали не очень не страшна коррозия. Какая процедура замены керамики и как, на сколько лет ее хватает? Приблизительно при постоянном пользовании таким котлом керамики хватает как минимум на 5 лет. Процедура замены простая, и он, ее можно даже заменить вручную самому без каких-то либо сервисантов. Производятся ли э, промышленные котлы этого бренда? Максимальная мощность пиролизного котла Атмоса это новая у нас модель 150 кВт. Какого производителя используется автоматика? И сколько гарантия на автоматику? Гарантия на автоматику идет около года, максимум 2, в зависимости от сервиса ближайшего к вам. И автоматика идет Ханнивелл. В основном европейских, европейских производителей. Какая процедура отработки обращений по гарантии? Вот э, у человека сломался котел э, на улице минус 20, 31 декабря. Что ему делать? У него э, он обращается в сервис по гарантии, э, к сервисанту, который приезжает, с его на дом и уже. На дому э, узнает причины поломки, есть ли это заводской брак, брак, или это по вине нашего потребителя. Значит. Большими плюсами Атмоса есть э, узел охлаждения, потом э, регулировка тяги, э, то есть подачи воздуха, подмес, э, паров, то есть дыма в камеру сгорания. И еще чистка снизу. Здесь же она. Чистка снизу. уже ревизионный для чистки снизу. Там, как снизу. А Покажи. Он же. открывается? Да. Давайте откроем, покажем. Тут очень удобно сделано барашками, что не надо брать ключи. Просто сильно А барашками сразу откручиваешь. Еще Как часто надо делать чистку и саму камеру сгорания нужно чистить приблизительно раз в неделю. А полностью чистку раз в сезон. Вот так вот выглядит. Это раз в сезон открыл и снизу. Полностью почистили. все. И дымоход и все почистили. И... А вот это сверху, сверху начинается? Сверху дымок снизу вот эта камера. Нет, здесь у нас монтируется наш вентилятор. Это и дымосос? Дымосос, да, Который нам делает вот эту принудительную циркуляцию воздуха и контролирует э, процесс нагорания. А с этой стороны тоже открывается для чистки? Да, да, да для чистки дымохода. Здесь мы видим полностью наш дымоход. Вот наш шибер. Здесь можно все почистить. Здесь, как вы видите, есть у нас заглушечка. Заглушечка. Она у нас для, для выносной гильзы, чтобы мы могли здесь забирать температуру. То есть ставим на узел охлаждения, мы ставим клапан, клапан, который будет нам пускать сюда холодную воду, и он будет реагировать по этой температуре из гильзы. То есть, когда температура будет 98 градусов, он просто включит поток холодной воды, которая будет проходить внутри по змеюку и охлаждать наши теплообменники. Это э, система безопасности в Это случае закипания, -закипания. котла. Против закипания. Правильно.